Привет всем творческим людям. Друзья, мы делаем камин. Камин из гипсокартона. Значит, я нашла в интернете картинки. Камин, который хотелось бы иметь в своем доме. Это вот такой камин с выступом вот здесь, чтобы он был, чтобы я могла поставить какой-то декор. Также наверху вот еще одна картинка, аналогичный камин. То есть то, как я хотела бы, чтобы он выглядел. Мы, значит, спроектировали свои размеры, все добавили. Вот так как у нас будет оно по размерам, значит, по ширине у нас камин будет 1,5 метра и в высоту 1,30 м. Сам камин мы уже купили. Вот он стоит, но пока он не включен. Сейчас я покажу на картинке. Вот так вот он выглядит. Значит, ну и уже исходя из этих размеров, которые у нас есть, мы начали делать свой камин. Значит, в первую очередь прикрутили профиля к стене. Видно, да? То есть по размеру камина нашего. 1,50 м в ширину и 1,30 м в высоту. Ну, сейчас будем дальше продолжать собирать саму конструкцию. Надеюсь, что мастер-класс будет для вас интересным и полезным. Всем приятного просмотра. Сейчас нужно отрезать профиль. У нас, так как в общем, в глубину будет вместе со ступенькой это идти 55 сантиметров. Сейчас вот мы отрезаем необходимую длину. И будем, их две нужно, таких планочки, ножницами по металлу. Оно все очень легко режется. Можно придырявить к ламинату для жесткости, но мы не будем пока этого делать, чтобы пол дышал. То, что сейчас мы показывали, это будет идти вот эта вот общая длина, вот, да, от стены и до вот этого выступа до конца. Вот. Здесь у нас 55 сантиметров. И вот уже со второй стороны прикручивается профиль. Используем мы обрезки, после ремонта у нас вот осталось. И мы все пускаем сейчас в ход, чтобы не покупать ничего нового. Все сейчас кусочки у нас пойдут в дело. Решили все-таки мы к полу немножечко присверлить к ламинату небольшим саморезиком. В принципе, ламинат у нас вылежался, если расти не будет. Никуда гулять не будет. Положили Угольника большого. Угольника нет туда большого, поэтому кусок оставшейся столешницы приложили. И насквозь прямо к ламинату прикрутили. Со второй стороны сделаем то же самое. Если у вас есть угольник, то, конечно, не нужно столешницу искать. Достаточно просто приложить угольник и выровнять
Хотя по ламинату идет ровненько. По линии, по стене делаем. Итак, друзья, продолжение. Значит, смотрите, вот эти профиля, видите, поприкручивали. Ну, как вы видели, да, ранее немножечко. Теперь к этой стороне прикрутили еще профильные трубы. То есть вот к этой части прикрутили вот эту. Вот сюда отверстие. Ну и здесь, как видите, каркас уже начали собирать. Делаем его такой вот более усиленный. Вот здесь сделали по ширине камина, то есть вот отсюда и до сюда, вот здесь будет уже располагаться сам камин. Вот, уже начали делать верхние стоечки вот эти. Вот я сейчас отойду подальше, чтобы вы видели. Так, каким образом все выстраивается. Вот так вот будет здесь располагаться камин. Выступ у нас довольно-таки высоковатый, но я так и хотела. Вот, чтобы можно было пофотографироваться, допустим, присесть на этот выступ, да, возле камина красиво. То есть такая даже, можно сказать, своеобразная фотозона домашняя. Вот, ну, в общем, вот такой каркас. Сейчас я поближе покажу внимательнее, чтобы вы могли рассмотреть. Вот как крепятся они у нас, все эти речки. Здесь вот видите, оно вставляется между профилей. Так, там то же самое все. Все делается одинаково. Здесь уже оно пошло вверх. То есть смотрит, потому что здесь дальше снова будет вставляться все. Каркас. Ну вот таким вот образом все собрано. Надеюсь, что так визуально вам все понятно. Вот продолжение будет следовать, поэтому обязательно подписывайтесь на канал. Вот, я надеюсь, что в этот ролик я смогу уместить весь каркас камина, поэтому оставайтесь со мной. Итак, друзья, каркас уже готов. Значит, сейчас я вам покажу, что мы вчера еще сделали. Значит, перемычки все уже готовы, как видите. Сейчас я поближе постараюсь показать, чтобы было понятно, как оно это все выглядит. Так, в принципе, конструкция вообще не сложная, поэтому я не думаю, что должны возникнуть у вас какие-то вопросы по этому делу. Вот, значит, смотрите. Вот такой каркас у нас получился. Мы уже заказали, ну, сегодня, вернее, муж будет заказывать столешницы, значит, для верха и для вот этого выступа. Вот, который здесь внизу, выступ этот весь. Столешницу мы заказываем прямую, без скруглений краев, просто прямая будет. И здесь немножко будет выступать по 5 сантиметров. Я хочу, чтобы еще выступала дополнительно со всех сторон. Внизу будет прямо идти, выступ будет только идти с переднего края на 3 сантиметрика. Вот.
Так, друзья, поверхность камина я покрыла вот таким вот лаком. Значит, вначале я его красила, как вы видели, да, обычной белой краской интерьерной на латексной основе. И сейчас я сверху нанесла лак. Лака я сделала 2 слоя, уже он высох, поэтому как бы пока на этом этапе все. Мы сейчас пробно будем вставлять уже сам в портал, будем вставлять камин, ну и посмотрим, как он смотрится. Ну вот, пока на данном этапе вот что у нас получилось. Это портал, как вы видите, изготавливали мы его из гипсокартона. Сейчас мы заказали различные молдинги, колонны, разные вензеля, чтобы украсить фасад этого камина. Ну и когда уже придут наши все заказики, обязательно будет продолжение, и вы увидите, каким же камин наш получился. Вот, я очень надеюсь, что будет красиво. Ну а сегодня вечером мы будем доделывать здесь плинтус, так как здесь мы уже сделали плинтуса. Там вот тоже сделаны по кругу, только в районе камина, потому что мы не знали толком, какого размера мы сделаем. Поэтому плинтуса мы будем доделывать сегодня. Ну, соответственно, у нас будет плинтус идти напольный вот от этого угла. Он пойдет вдоль стены, через весь камин по полу мы решили пустить его. Ну, и уже завершится потом здесь вот в этом углу. Ну вот, друзья, пока на этом этапе все. Плотный плинтус. Вот, друзья, камин уже готов. Я очень надеюсь, что мастер-класс вам понравился. Обязательно прошу вас подписаться на мой канал, нажать колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео, а также поддержать меня комментариями, лайками. Надеюсь, что мастер-класс вам понравился, и вы также сможете с легкостью сделать что-то подобное. Спасибо всем за то, что были со мной до конца. Пока-пока.